Всем доброго вечера. Всех коллег своих поздравляю с нашим днем, с нашим праздником. Вообще очень хорошо, что есть такой день, есть такой праздник, потому что учитель самая благородная профессия, и все, что мы делаем для того, чтобы вы росли, наши студенты, чтобы вы добивались результатов не только по специальности, но и результатов в жизненных разных ситуациях. Мы учим вас мудрости, учим вас, как правильно надо поступать. И я рада, что, во всяком случае, мои студенты прислушиваются к тому, что я им говорю. И мне радостно осознавать, что они растут и как люди, и как вокалисты, как артисты. И все наши педагоги занимаются этим же. И их студенты, вы сегодня слышали, какой рост, как они выросли, как они внимают своим педагогам, как они их слушают и что в итоге получается. Я поздравляю всех нас с праздником, с Днем Учителя. Makes you feel alright. I get you anything, my friend, if it makes you feel alright. 'Cause I don't care too much for money can buy me love. I get you gonna sing again if you say you love me too. I might not have a lot to give, but more I got to give to you. Юлия Камилина Шагай, Олег Янович Клип, Виктория Александровна Линская. Друзья мои, в нашей жизни происходят разные перемены, особенно сейчас. Вот за то время, что мы на карантине, мы освоили всякие технологии новые, научились пользоваться такой системой, платформой Zoom, учим своих детей, учили своих детей, студентов. И, конечно, перемены бывают разные. Но вот я желаю вам, чтобы были такие перемены, чтобы мы перестали ходить в масках, чтобы сняли перчатки, наполняли зрительные залы полностью, а не через сиденье, чтобы у нас все восстановилось и все перемены были к лучшему.
Земля, как в детстве, карусель, а над землей кружат ветра потерь. Ветра потерь, разлук, обид и зла, им нет числа. Круша надежды и внушая страх. Кружат ветра, кружат ветра. Сотни лет, и день и ночь прощается. Карусель, земля. Возвращаются на круги своя. Светит вечер перемен. О, прилети, прогнав ветра из неб. На свету, когда придет. Я желаю вам всем здоровья, берегите себя, пожалуйста, для того, чтобы снова приходить на наши концерты. Приходите завтра. Завтра я пою со своими студентами. Саша Панайотов будет, между прочим. Съемки отменил на Первом канале для того, чтобы быть со мной завтра. Всего вам самого хорошего, спасибо. Я благодарю всех педагогов наших, всех наших студентов за отдачу полную. Это дорогого стоит. Спасибо большое.